Приветствую всех. Давайте рассмотрим задачи, которые у вас будут на экзамене по дисциплине изыскания и проектирования дорог. Первый тип из задач – это значит, следующая проектная линия дороги номер 1. Это прямая с постоянным уклоном, значение которого дано. Дальше имеется проектная отметка на каком-то конкретном пикете. Она у вас тоже будет, высотная отметка дана в варианте. Далее ЛПО у нас начинается в точке А, которая относится к пикетажу дороги номер 1. Это тоже будет указано. И известное расстояние до точки расхождения кромок покрытия XN и L нулевое, а также категория дороги, с которой происходит съезд на ваше соединительное ответвление. Что нам требуется? Вычислить высотную отметку точки К и пикетное положение этой точки К в пикетаже соединительного ответвления. Значит, что нам понадобится для решения задачи? Значит, давайте первое, что мы сделаем, это мы сделаем вот проектного профиля кусочек, который у нас дан. Значит, мы вычертим с вами кусочек проектного профиля. Значит, нам понадобятся графы отметки. Мы будем проставлять отметки. Дальше уклон и вертикальная кривая, а также графы расстояния и пикеты. Да? Значит, здесь мы будем проставлять отметки высотные. Здесь это уклон и вертикальная кривая. Здесь это у нас идет графа расстояния, какие-то дополнительные, отличные от целых пикетов. И здесь у нас пикеты. То есть это кусочек сетки продольного профиля. Значит, у нас известно, что прямая с постоянным уклоном по заданию, вариант, который мы разберем, 10 промилле. Значит, в графе уклон и вертикальная кривая мы можем нарисовать себе, значит, что у нас вот такого типа проектный профиль на данном участке. На подъем 10 промилле. Далее, нам известно на пикете 100 плюс 0,0 высотная отметка. Ну, давайте отметим здесь вот наш 100-й пикет. Да? Значит, дальше у нас имеется пикетное положение точки А. Давайте отметим, ну, вот 101 пикет нам понадобится еще, да. Значит, отметим точка А у нас где-то тут находится. И еще понадобится, давайте на всякий случай 102 пикет отметим, для того, чтобы иметь побольше места, чтобы работать. Значит, на пикете 100 у нас имеется высотная отметка 80. Ну вот себе сюда ее и вынесем в отметке 80, 0. Дальше у нас необходимо будет найти по пикетному положению высоту в точке А. Значит, давайте вынесем в графе расстояние. Значит, дополнительное расстояние, которое 100 плюс 95. Значит, делаем дополнительное расстояние. Значит, здесь у нас 95, здесь у нас 5 остается. Вот. И следующее, что нам понадобится, это четко представить себе то место, с которым мы работаем. У нас речь идет о точке расхождения кромок покрытия, где расходится покрытие соединительного ответвления и как раз-таки основной дороги. Вычертим себе это в полосах. Это будет нам, значит, очень в данном случае полезно. Только цвет возьмем такой. Значит, вот у нас есть основная ось нашей дороги. Мы с вами по заданию работаем с третьей категорией. Значит, у нас есть основная полоса движения, а также предусмотрена переходно-скоростная полоса. То есть она у нас до определенного сечения, а конкретно это до точки А, где у нас начнется соединительное ответвление, она у нас есть. То есть вот наша ось ПСП, ось основной полосы, да. И далее у нас после точки А уже пойдет соединительное ответвление ЛПО. То есть ось переходит в ось ЛПО.
Вот. И на ЛПО у нас, естественно, имеется ширина собственной проезжей части. Напомню, ширина проезжей части, значит, на ЛПО 5 метров. И получается, что вот у нас в определенном месте есть точка расхождения кромок покрытия окончательная. В этом сечении, значит, это сечение у нас как раз-таки и находится на расстоянии, вот эта точка находится как раз-таки на расстоянии xn. Если мы смотрим в пикетаже дороги, а если мы смотрим в пикетаже уже соединительного ответвления, то вот это вот расстояние до точки К, которая принадлежит ЛПО, это расстояние по оси, вот это расстояние L0. То есть часть задачки мы уже можем сразу выполнить. То есть пикетное положение в пикетаже ЛПО точки К у нас будет равно L0. К началу мы прибавляем L0. То есть, если L0 у нас 44 метра, значит пикетное положение точки А составит 0 плюс 44. Теперь осталось разобраться, значит, с отметкой. Как ее найти? У нас отметка искомая в точке К высотная связана по проектному поперечнику с отметкой точки N. N относится к оси, получается, дороги, с которой мы съезжаем. Получается, нам нужно учесть вот это вот снижение по поперечнику. То есть в общем виде формула для определения высотной отметки точки К у нас будет иметь следующий вид. Высотная отметка точки К у нас найдется как высота точки N, снятая с дороги, с ее проектного профиля, мы должны отнять снижение по поперечнику. То есть мы умножаем на уклон проезжей части на конкретной дороге и дальше умножаем на ширину полос, которые здесь у нас в поперечнике в этом сечении существуют. Если мы рассматриваем дороги второй, третьей категории, значит у нас это будет остается полоса основное движение и половина ширины ЛПО проезжей части, то есть B основная плюс ширина проезжей части на ЛПО, деленное на 2. То есть тем самым мы учтем вот это снижение по поперечнику и получим искомую высотную отметку в точке К. Ну давайте дорешаем нашу задачку. То есть чтобы нам найти высоту точки К, нам нужно сначала высотную отметку точки N из профиля снять. Вот наш чудесный проектный профиль. Значит, у нас была известна отметка на сотом пикете. Точка А, вот, кстати, в пикетаже можно пометить, да, вот здесь вот это 100 плюс 95 у нас располагалась точка а точка N, которая нас больше всего в данном случае интересует, ее высота, располагается на 47 метров дальше от точки К. От точки N, прошу прощения, ну вот это вот расстояние. Значит, тут, конечно, играет роль направления пикетажа, то есть отнимать расстояние 47 или прибавлять расстояние 47. Значит, это можно уточнить всегда, значит, по варианту вашему, если это где-то не оговорено ранее. Давайте мы сделаем направление пикетажа у нас вот таким образом. Вот так у нас направлен пикетаж. Значит, вот так он увеличивается. Соответственно, если пикетное положение точки А у нас 100 плюс 95, то чтобы получить xn, надо прибавить еще 47 метров. Получается, к точке А мы прибавляем 47 метров, да, то есть по расстояниям это получается 100 плюс 95, мы прибавляем 47 метров и получаем пикетное положение. Так, 101 плюс 42. То есть мы себе здесь сделаем расстояние
укажем, что это точка N здесь расположена. По расстояниям это значит 42 метра здесь, да. Здесь остается 58, получается, от целого пикета. Я вам очень рекомендую задачки именно решать вот таким образом, вычерчивая графы, показывая, что вы знаете, где что находится. И принятыми условными обозначениями все достаточно ясно. Получается, значит, у нас есть отметка высотная на этом пикете, а нас интересует вот здесь, вот в точке N. Значит, чтобы снять эту отметку с проектного профиля, что нам нужно сделать? Получается, чтобы найти высотную отметку в точке N, нам нужно, значит, отметку на известном пикете, на сотом, да, значит, так как проектная линия идет на подъем, значит, мы прибавляем превышение, которое вот будет через определенное количество метров, да, по проектному профилю с таким уклоном. То есть наш уклон умноженный на умноженный на расстояние до искомой точки. Значит, это в общем виде. Теперь, если перейти на конкретные цифры, значит, наша отметка на сотом пикете 80. Мы прибавляем. Уклон у нас 10 промилле, мы переводим в доли единиц, делим на 1000, 0,01, умноженное на расстояние какое. То есть у нас это 101 плюс 42. То есть на расстояние 142 метра, умноженное на уклон 10 промилле. Умножить на 142 метра. И получается, сколько у нас выйдет. Значит, 0,01 умножить на 142. Не умножить нажалась. 0,1 умножить на 142. 1,42 и прибавляем проектной линии на подъем к отметке. Получается равно 81,42 метра. Это высотное положение точки N. Вот. Высота вот этой точки у нас есть. 81,42. Значит, теперь у нас остается найти только высоту точки К. Давайте это досчитаем. Значит, подставим конкретно формулу HK у нас равно HN 81,42. Снижение по поперечнику минус проектный уклон на дорогах 2, 3 и 4 категории 0,02 20 промилле умноженное на следующее. Значит, ширина полосы движения основной и половинка ширины проезжей части ЛПО. То есть это на дорогах 2, 3 категории 3,5 основная, плюс BL на 2, BL это 5 метров, деленное на 2. Вот таким образом сейчас посчитаем. Так, посчитаем. Значит, у нас 3,5 плюс 2,5, 5 делить на 2,5, получается 6, умножили на 0,02, получили 0,12, с минусом отняли 81,42 по высоте. Получается 81,3. То есть наше высотное положение точки К, которую просят найти, 81,3. Вот можно вынести отметку 81,30. Вот. Таким образом мы с вами ответили на все поставленные вопросы. Нашли пикетаж по расстоянию L нулевое 0 плюс 44, а также нашли высотное положение точки К. То есть связали ее с точкой N, которая относится к дороге, определили из проектной линии, которая нам была задана, определили высотную отметку точки N, и затем последним этапом по снижению по существующему поперечнику в этом сечении нашли искомую высоту точки К. Теперь давайте разберемся с задачкой по типу
2. Значит, она аналогична отчасти той задаче, которую мы с вами только что разобрали. Значит, единственное исключение, в чем отличие? Проектная линия дороги номер 1 в данном случае это выпуклая вертикальная кривая радиусом, который будет задан по заданию. Вершина кривой расположена на пикете, который указан в варианте, и имеется проектная отметка в вершине. Тоже она указана по заданию. Далее у нас есть ЛПО, который начинается в точке А, пикет H, точки А начало указан на дороге номер 1, и известное расстояние расхождения кромок покрытия XN и L нулевое. Что нам нужно определить? Опять-таки высотную отметку точки К и пикетное положение этой точки на соединительном осветлении. Значит, все это очень аналогично тому, что мы только что с вами выполняли. Единственное, что нам нужно проектную отметочку искать уже с вертикальной выпуклой кривой. И давайте мы разберем вариант съезда с дороги 4 категории. Напомню, что у нас схема сопряжения переходных скоростных полос, соединительных ответвлений с дорогой бывают по первой схеме и по второй. Весь курсовой проект мы с вами выполняли по первой схеме. Значит, по первой схеме, когда у нас переходно-скоростная полоса не продолжается после того, как началось соединительное ответвление. Значит, бывает и схема 2, когда у нас ПСП, или полоса, с которой происходит съезд на соединительное ответвление, или выезд с нее, эта полоса продлевается далее за полосу соединительного ответвления. В этом случае есть незначительное отличие в расчете, значит, снижения по поперечнику. Мы с вами вот этот момент как раз сейчас и рассмотрим, потому что какой вариант вам попадется на экзамене, ну, тут уж никто не знает, как повезет, поэтому надо быть готовым ко всему. Так, ну давайте начнем решать второй тип задачи. То есть мы вычертим опять сеточку профиля, нанесем данные, которые нам даны. Значит, сетка профиля. Мы вычерчиваем определенные графы. Да? Мы вычерчиваем, у нас идут отметки нам нужны. Дальше уклон и вертикальная кривая вот здесь у нас разместятся. Дальше графа с расстояниями и у нас есть пикетаж. Вот так. Отметки, уклон и вертикальная кривая, я уже тут покороче, да. Значит, здесь у нас расстояние и вот это у нас пикетаж. Пикеты целые. Значит, давайте посмотрим. Дана выпуклая вертикальная кривая с вершиной, которая расположена на пикете. Давайте начертим вот таким образом условное обозначение выпуклой вертикальной кривой. Ну, там где-то она заканчивается, да. Значит, вершина на пикете 160 плюс 0,0. Дальше у нас имеется отметка, точнее не отметка, у нас точка А находится на пикете 162 плюс 50. То есть это 2,5 пикета от вершины. И плюс мы знаем у нас точка расхождения кромок покрытия, о которой идет речь, от точки А, начала ЛПО или ППО соединительное ответвление, находится еще на расстоянии XN. Для чего я это делаю? Для того, чтобы понять, сколько мне вычерчивать, какой кусочек профиля, в какую сторону, чтобы потом у меня всех граф хватило. Этого я вам тоже советую на экзамене. Не бросаться чертить бездумно, потому что потом будет непонятно, где и что у вас находится. Значит, смотрите, от вершины у нас расположена точка N, которая искомая нами, да, высота, чтобы связать с точкой К, находится на расстоянии 3 пикетов. Давайте сделаем таким образом. Обозначим, что вот здесь вот у нас вершинка, да, радиус у нас по заданию 10 тысяч метров, вертикальная выпуклая кривая, 10 тысяч метров. Вот. Значит, ее вершина расположена, вот это вот целый пикет, расположен на пикете 160. Вот это 160 пикет. Дальше нам нужен в расчетах пикет до 163. То есть давайте не так.
широко размахиваться, значит, это 161, 162 и вот это вот 163. То есть определили себе масштаб. Вам намного проще взять листик в клеточку и в нашем масштабе горизонтальном 1 к 5000, когда пикет равен 2 сантиметрам, вычертить все это дело при решении на экзамене, да, вот, что будет достаточно намного легче, нежели чем вот таким образом. Значит, мы расставим, значит, это 161 пикет, это 162 и вот это 163. Значит, отметка. Отметка у нас дана в вершине. Это на расстоянии, вершина 155. 155 и 0. Теперь надо напомнить вам, как у нас находятся отметки, которые лежат на вертикальных кривых. Для того, чтобы найти отметку на каком-то расстоянии от вершины вертикальной кривой с известной высотой, нам необходимо воспользоваться формулой. Значит, отметка в какой-то точке у нас будет равна. Мы отметку в вершине поставлю плюс-минус. Плюс-минус, то есть либо отнимаем, либо прибавляем превышение, которое у нас будет через определенное расстояние, если мы сдвинемся по вертикальной кривой. Значит, расстояние у нас превышение рассчитывается как L квадрат, расстояние от вершины, деленное на 2 радиуса. Я надеюсь, что вы эту формулу совсем не забыли еще с первого семестра. Почему плюс-минус? По той причине, что если у нас выпуклые кривые, вершина лежит в самой высокой точке. Все остальные, значит, они будут лежать точечки ниже вершины, и нам надо будет отнимать. Если же мы рассматриваем вогнутую кривую, ее вершина находится в самой низкой точке. И все остальные точки, которые принадлежат, значит, этой кривой, превышение уже будет выше находиться. Вот отсюда и знак плюс-минус, смотря какую кривую мы рассматриваем. В данном случае это выпуклая кривая, значит, нам надо будет отнимать превышение, потому что вершина самая высокая. Так, значит, теперь аналогичным образом мы с вами поработаем с чертежиком поперечника, как и делали для прошлой задачки. Да? Здесь у нас было сопряжение по схеме 1. А сейчас для 4 категории я вам покажу сопряжение по схеме 2. То есть у нас получается, что... Так, нам надо рисовать. У нас получается следующее. У нас идет ось дороги 4 категории, как по варианту. Ось основной дороги. Дальше на 4 категории идет полоса движения. На 4 категории не предусматривается переход на скоростные полосы. Получается, вот ось наша единственной полосы движения. И потом из этой оси, после вот конкретного пикета, а точнее пикета, где у нас начало ЛПО посчитано, да, или соединительного ответвления какого-то, у нас начинается ось соединительного ответвления. При этом соединительное ответвление у нас имеет собственную ширину полосы движения, мы знаем. Вот, имеет собственную ширину полосы движения. Но при этом вот эта вот полоса движения, с которой мы съехали, она продолжается. То есть в этом случае как происходит учет вот этого вот снижения по поперечнику. Значит, вот у нас образуется вот это вот сечение, в котором расходятся кромки покрытий. Только в данном случае нам нужно еще учитывать ширину укрепленных полос. То есть у нас и на дороге, и на соединительном ответвлении есть укрепленные полосы. То есть мы их давайте обозначим. Вот они, укрепленные полосы. Получается, что наше сечение, где расходятся окончательно кромки покрытий, вот, с учетом вот этих вот укрепленных полос. Укрепленный у нас обозначается С. Я надеюсь, вы не забыли. С. Получается, что вот наше сечение, в котором окончательно расходятся кромки покрытий с учетом укрепленных полос. Вот получается на 4 категории сюда будет относиться точка N. Здесь на соединительном ответвлении у нас будет точка К. Получается, что чтобы найти отметку в точке К,
нам нужно отметка в точке К учесть снижение по поперечнику с учетом еще укрепленных полос. То есть формула в общем виде будет h высотная отметочка точки N. Мы должны отнять снижение по поперечнику уклон проезжей части, умноженный на следующую ширину. Ширина полосы движения, ширина полосы основная, плюс c укрепленная на дороге. На дороге 4 категории это 0,5 метров. Пожалуйста, к экзамену повторите, сколько ширины полос движения, сколько укрепленная, потому что это может пригодиться в расчетах. Значит, дальше плюс укрепленная CL на ЛПО. Напомню, что она у нас равна на соединительных ответвлениях ЛПО и ППО 0,25 метров. Счет обочин устраивается. И здесь, получается, укрепленки учли, остается только прибавить еще половину ширины проезжей части на ЛПО. А ширина БЛ у нас равняется 5 метрам. То есть, если у нас схема сопряжения 2, чаще всего это может быть на 4 категории, когда у нас продолжается после расхождения точек, после расхождения кромок покрытия продолжается полоса движения еще далее, с которой мы съехали, значит, нам необходимо учитывать еще в снижении еще и укрепленные части. То есть на других категориях у нас ничего не продолжается, мы ничего этого не учитываем. Так, значит, это формула в общем виде. Что касается расстояний, также по оси ЛПО это вот расстояние L нулевое, да, то есть пикетаж его в данном случае под конкретную задачу будет равен пикет на ЛПО будет 0 плюс 45, так как расстояние L нулевое 45 значит, метров составило. И вот это вот расстояние XN, которое у нас тоже по заданию XN, вот это вот у нас есть. Так, значит, ну давайте теперь вернемся к определению конкретно вот под эту задачку, значит, наших значений. Так, отметка в вершине есть. По пикетному положению точка А находится на пикете 162 плюс 50. Значит, давайте это отметим. Значит, у нас должна быть, давайте граф расстояния дочертим. Значит, 162 плюс 50, значит, разделили. Получается, здесь отметили по 50 метров. Это у нас точечка А. Далее у нас от точки А на расстоянии XN у нас дальше расположена еще точечка N. Опять-таки направление пикетажа уточните. Давайте рассмотрим, что пускай сюда пикетаж у нас. Да? Значит, к точке А нам нужно прибавить расстояние 50. То есть вот сюда. И получается, что на 163 пикете как раз у нас расположена точка XN. Вот, значит, отметку вот в этом сечении на пикете 163 нам и нужно найти. Получается, что, используя вот эту формулу общую, значит, отметка на пикете 163 у нас будет наша отметка в вершине 155. 155. Мы должны отнимать, так как мы снижаемся по выпуклой кривой, отнять расстояние до искомой точки в квадрате, деленное на 2 радиуса. Значит, расстояние наше от 160 до 163 пикета 3 пикета, то бишь 300 метров. Значит, 300 метров в квадрате разделить на 2 радиуса. 2 умножить на 10 тысяч. Сейчас посчитаем, сколько это будет. Так, значит, 300 в квадрате умножить на 300 равно разделили на 20 тысяч равно 4,5 метра. Получается минус 155, 150 с половиной. Да? Значит, наша высота точки N, которая относится к дороге, 150 с половиной метров.
Остается лишь подставить значение в формулу для определения высоты точки К. Учесть снижение по поперечнику. Ну, давайте это сделаем. H точки К равняется. Отметка в точке N это была 150. Мы сняли с проектного профиля с половиной. Минус уклон 0,02 на четвертой категории тоже 20 промилле. Умножить на сумму расстояния. Ширина полосы движения на четвертой категории 3 метра. Значит 3. Плюс укрепленная 0,5 на четвертой категории. Плюс 0,5. Плюс 0,25 укрепленная на ЛПО 0,25 и плюс БЛ на 2, то есть плюс 2,5 метра. Таким образом, сейчас мы с вами получим последнее, что нам надо, это отметочку в точке К высотную. То есть складываем, получается 3. Так, сейчас 3 плюс 0,5 плюс 0,25 плюс 2,5. Получается 6,25. 6,25 умножаем на 0,02 по промиллям. Получается 0,125. И мы должны минус 150 с половиной. Получается наша отметка в точке К. Отметка в точке К. Вот здесь 150, запятая, 375. Таким образом, у нас и пикетное положение есть, значит, 45 метров в данном случае, значит, пикетное положение это точки К0 плюс 45. Вообще, на самом деле, задачки очень хорошо, классно решать профессионально, даже так, вынося пикетное положение, так как это необходимо высотные отметки проставляя. И это сразу говорит о том, что вы понимаете, что вы делаете, где расстояние, где пикеты, где точнее высоты. Таким образом, мы с вами решили и второй тип задач. Да? То есть он примерно схож с первым типом, за исключением только проектная линия другая. Да? То есть мы находим по известной формуле от вершины, нам необходимо узнать отметочку на каком-то расстоянии. Ну и что касается категории дороги, мы с вами здесь рассмотрели съезд с дороги 4 категории по схеме 2, когда у нас полоса, с которой мы съехали, на 4 категории она одна единственная, основная, она же и переходно-скоростная, и все в ней. Вот, и она продолжается дальше. В таком случае мы при снижении по поперечнику должны учесть еще и значит, укрепленные полосы на основной дороге, с которой съехали, и на самом соединительном ответвлении. На этом значит, разбор задачек по первому и по второму типу закончен. И у нас остался еще третий тип задач.